Когда вдруг дни вошли в предновогоднему томленью, и, ожидая чуда, замерла душа, Алиса с платьем замешкалась, я среди дня заснул, как будто началось стихотворение. Не знаю цели, темы, направления, летя куда-то в темень, не спеша. Алиса, словно кошка, на плече сидела и молча затаённо вдаль смотрела. Даль распахнулась местностью холмов. Они мельчали и исчезли среди звёзд. Наш мир, вселенный мир таков. Нас приманила яркая звезда. Ты посмотри, на голову похоже. С холодным, равнодушным светом. Ах, остывшие давно светились города. С рекламным и назойливым приветом. Ты посмотри, на голову похоже. Алиса в ухо зашептала. Холодная звезда вдруг проявляла разные черты. Ну, наверное, что душа невольно вспоминала. Невольно в этом зрелище видел что-то ты. А, наверное, это комик Луи де Фюнес. Ты видишь нос назойливый, смешной? Лет 100 назад он вызывал всемирный интерес. Но был чудовищно однообразен. Боже мой! Вот почему холодная звезда висит здесь, в пустоте космической, где холод. Чем больше денег в банке у него лежало,
и лежит, тем холодней и леденее голод звезды холодной. И замерзших городов, да, это мир вселенной, мир таков. Но повернулась, медленно звезда вращаясь, показывая нам пустые города. Я узнаю тяжелый подбородок и печальный. Жан Море, молил он женщин мужеством напрасно, да. Мужчин любил ошибкою природы, особенно Жака Кокто бы вроде. Безжизненные улицы холодных городов средь пустоты космической вращались. О, мальчишеские губы Бельмондо скривились, жалобно печались. Потом мелькнул глазастый Майкл Джексон, который средне заурядно пел, зато красиво ножками перебирал, вертел, сверхбыстро и назойливо, несносно. «А где же люди этих городов?» — спросил удивленный Алиса. «Они все испарились, — отвечаю. Этот мир таков. Однообразие не может бесконечно длиться. Мы полетели дальше. Наконец, вот пестрая планета и с жарким светом солнечным другой звезды. Холод космический надоел весь этот. Нас привлекла живая праздничность нарядной простоты. Здесь города кипели жизнью и сияли. Ах, вот куда все зрители, что испарились там, где мертвые пустые города, на жаркий теплый свет сюда, наверное, прилетали. Здесь тоже головы, Алиса прошептала, и бакенбарды Пушкина Алиса увидала. За ней я. Весь город празднично сиял огнями, пешеходами, салютами. Красиво проплывал. Мороженое кушали, хрустальные видели, конечно, гроб. Принцесса там лежала, чтоб каждый мог поцеловать. Я жила бы, чтоб. Мы веселились, все получили, что душа желала. Поцеловал. Глаза открылись. Это воображение, принцесса прошептала. А в городе другом, в холмах, увидели и Гоголя черты. Так это ж нос писателя, Алиса закричала. И праздничной улицей, таща меня за руку, побежала. Да ты устал, запыхался ведь ты. К нам подошел в цилиндр господин, а на груди его шла надпись «Чичиков», сияя. Здесь город мертвых душ, но я всегда один. Эх, уходят все, когда я начинаю говорить, чего-то размышляя. Мы снова полетели, как-то поднимаясь резко, вдруг улицы все убраны в цветах. Юноши и девушки что-то говорят друг другу в попыхах, а по холму цветами светилась надпись «Достоевский». Здесь хорошо, светло и празднично, но, боже мой, все хочется прекрасно все это унести к себе, к нам на планету нашу, к нам домой.
Едва успел это все Алиса чувственно произнести. На облаке волшебница с улыбкой показалась. Возьмитесь за руку, закрыв глаза, слегка представьте свое солнце, чуть прищурясь, малость, за голосом моим летите, и вот вы дома. Вот такие чудеса. Мы смотрим на волшебницу. Спасибо за волшебное вам Рождество! Да не за что. Любя обоих вас, мои усилия не стоят ничего. Мы дома. Танечка с улыбкой елку наряжает. Ее целую в щечку, и облако с волшебницей тает, исчезает.